Солнце беспощадно палило на выжженную равнину у границы Невады. Там среди пыли и камней лежала связанная девушка. Ее звали Эмма Ларсен, 24 года. Руки были привязаны к кольям, вбитым в землю, лодыжки стянуты веревками до крови. На щеке темнело пятно от ожога, след солнца, ее судьи и палача. Вокруг стояли жители маленького поселка Сильвер-Крик. Во главе Майрон Хёйл, мужчина с холодным взглядом и кнутом, которым он почти не пользовался. «Если она выдержит 3 дня под солнцем, будет свободна», — произнес он громко. «Если нет, значит виновна. Таков закон наших отцов». Никто не осмелился возразить. Кто-то отвел глаза, кто-то шепнул молитву. Эмму обвинили в краже золота из запасов деревни. Она клялась, что невиновна, но слова против воли Хейла ничего не значили. День плавился, пыль впитывала крики. Эмма прошептала: «Пожалуйста, я не делала этого». Но ее голос унес ветер. Люди разошлись, оставив ее одной на палящем солнце. Часы тянулись, пока тело не стало тяжелым, как камень. Губы треснули, дыхание сбилось. Мир сузился до шепота, и Эмма уже не знала, жива ли она. И вдруг звук копыт. Из марева вышел всадник, высокий, седой мужчина с прямой спиной. Его звали Лиам Кроуфорд, бывший военный, теперь владелец заброшенного ранчо неподалеку. Он увидел девушку, растянутую на солнце, и остановился. «Кто сделал это с тобой?» — спросил он хрипло. «Они Сильвер-Крик», — прошептала она. «Помогите». Он мог бы уехать. Знал, что вмешательство обернется бедой. Но память о погибших на войне не позволила ему пройти мимо. Он достал нож и перерезал веревки. Эмма рухнула ему в руки, легкая, иссохшая, но живая. «Они убьют вас», — прохрипела она. «Пусть попробуют», — ответил он, усаживая ее на лошадь. Но не успели они скрыться за холмом, как раздался окрик. «Стой, Кроуфорд!» Перед ними стоял Майрон Хёйл и 4 вооруженных мужчин. «Ты нарушил закон», — зарычал он. «Она вор». «Нет», — спокойно сказал Лиам, — «ты просто боишься правды». Первый из людей Хейла бросился вперед. Лиам увернулся, ударил, вырвал нож. Второй упал от его кулака. Третий выстрелил, но промахнулся. Пуля ушла в небо. Когда пыль улеглась, Хёйл остался стоять один. Его глаза горели яростью. «Это не конец, Кроуфорд. Вы оба заплатите». Лиам посадил Эмму обратно на лошадь и направился к соседнему городу Редвуд-Бэй, где служил шериф Дэниел Грей, его старый товарищ по войне. Грей принял их молча, осмотрел ожоги на щеке Эммы и сжал губы. «Майрон перешел черту», — сказал он. «Я найду доказательства». Дни тянулись медленно. Эмма приходила в себя, а шериф с людьми проверял счета и поставки. Оказалось, золото действительно исчезло, но не из-за нее. Следы вели к самому Хёйлу. Когда правда вышла наружу, жители Сильвер-Крика собрались на площади. Теперь они смотрели на своего лидера иначе, не с почтением, а со злобой. И когда шериф, зачитав доказательства, толпа подняла Хейла и повела к тому самому месту, где мучилась Эмма. «Пусть солнце судит тебя», — сказали они. Он кричал, но никто не слушал. И впервые закон, созданный для наказания слабых, поглотил самого своего создателя. Эмма стояла рядом с Лиамом. «Это неправильно», — прошептала она. «Возможно», — ответил он, — «но иногда жестокость возвращается туда, откуда пришла». Когда они покинули Сильвер-Крик, закат окрасил небо в золото. «Спасибо», — сказала Эмма. «Вы спасли не только мою жизнь, но и веру в людей». Лиам улыбнулся впервые за долгие годы. Иногда один человек может изменить закон целого мира, просто решив, что молчать больше нельзя.